Сергей отпросился с работы, крышу утепляет, утеплитель ложит. Вот, а потом будет обрешечивать его, по-моему, так, и уже железо ложить, прибивать. Хочет успеть до дождей. Обещали на пятницу нам дождик. Вот, все быстро-быстро делает. Таскаем уже железо на баню. 2 листа положили, Сережка выравнивает. Сегодня должны закончить положить железо. Дениса доски строгает, чтоб зимой червячки не завелись, да? Чтоб сохранились до весны. Отец ему задание дал. Куртку потом стирать? Постираюсь. Денек сегодня хороший, солнечный. Я дома убралась, постирала. На завтра обещают дождик. Вот ежевику я веточку так и не сорвала, некогда. Сорвать надо, съесть. Ну вот, железо положим, а там уже дождик нам не страшен. Уже будет потихонечку, если захочет. О, не видать крышу, железо не видать. Нужно издалека. А тут расстояние маленькое. Не видно, что железо положено. Вот еще 2 листа с ним сейчас забросим. И он его начнет прибивать, привинчивать. Ура! Дело большое сделано, основное. Что я на старом дереве обнаружила? Это яблоня старая, которую мы омолаживали. В общем, я каждую весну борюсь со старой корой, всю счищаю, белю, подмазываю, всю кору обчищаю. Сейчас смотрю, не замечала, сейчас смотрю, как вроде бы наподобие гриба. Вот так вот растет. Руками взяла. Я в перчатках работаю. Неудобно просто телефон держать. Вот так вот рос. Вот я уже обрезала. Вот сейчас еще буду счищать. Какой заразы только нету. О. Да как глубоко. Вот сейчас вот это все счищу. О, да какая яма глубокая. Это что же вот гриб, что ли, такой какой? Что такое, не понимаю. Да как глубоко засел вовнутрь прям. Дупло прям образовалось. Вот. Ой, камера плохо наводится. Ну, и сюда вот даже вовнутрь, в трещину пошел. Вот зараза. Вот сейчас это все счищу и садовым варом замажу. Гадость эту. Смотрите, как я все расковыряла. Какое пораженное место. Там прям вовнутрь. Я еще сейчас буду зачищать. Туда сверху. Лазила прям туда высоко. Вот это да. Вот какое дупло. И сейчас дальше иду. Вот эту кору пораженную срезаю. И посмотрите. Личинка. Вот так вот. И вот вся зараза в коре прячется. Сейчас ее отсюда уберу. И еще сейчас зачищу. Я как будто хирург. Опухоль раковую удалила. У меня такое ощущение.
Вот это вот сейчас все тоже гадость уберу. По максимуму я все сделала, что смогла. Конечно, была бы весна, я бы опять ее всю кору отколупала. Но без коры дерево замерзнет нельзя. Вот тут вот тоже все поражение было, тоже каких-то личинок всякой вот этой трухлявости от насекомых было полно. Как смогла, зачистила. Да, вот это вот поражение очень серьезное. Даже мы и не замечали, когда она наросла, не знай. Потому что, я говорю, по весне все, я ее весь ствол обихаживала. Все выковыривала, все удаляла, все очищала. Этот весь ствол. Ладно, как смогла, очистила. Удалила эту раковую опухоль у дерева. Ну, это я в кавычках. А может быть и на самом деле. Правильно, неправильно сделала. Что, в общем, мне сердце подсказало, то я и сделала. Зачистила. Садовый вар нашла. Сейчас буду фитоспорином, наверное, обработаю, побрызгаю. У меня есть фитоспорин разведенный. Вот. Потому что у меня больше нечем побрызгать, обработать вот эту рану. И внутри так все хорошо сейчас пролью. И вот этим садовым варом сейчас все замажу. Вот эту гадость тоже уберу. Вот эта гадость. Замешиваю тесто на творожнике. У меня творог оказался в морозилке. Пустила сюда 2 яичка последних. Яиц в доме нету. Ха-ха-ха. Ну, в общем, 2 яичка пустила. Ложку сметанки, потому что осталась у меня ложка там в стаканчике. Я ее сюда пустила. Сахара побольше. Вот, потому что творожок кисловатый. Солички капельку подсолила. Мучки. Что там еще? Соцы капельку. И буду печь. Вам потом покажу. Все, Сергей баньку к дождю подготовил. Крышу покрыли. Где нужно, загородил. Где нужно, доски заколотил. Все, молодец. Завтра, походу, дождик будет. Поели мы уже творожники. Половина уже съели. Вкусные получились, сладенькие. Так что чай попили. Мы греемся. Пятница, 30 октября. И дождик, как и обещали. 6 градусов тепла.